Здрасте. Здравствуйте, Серпуховская? Ага. Угу, садитесь. Что, надо пристегиваться? Ну, вообще да. Желательно. И обязательно, я бы сказал. Не за себя переживаю, а за людей, которые ездят вместе в потоках. Ага. Среди них есть самокаты, каршеринги и другие опасные виды транспорта. К сожалению. Вон во Франции вообще запретили самокаты, знаете? Нет, почему? Ну, потому что очень много аварий, ДТП с самокатами, их просто запретили. Все, нельзя теперь на самокатах ездить по улицам. Ага. Электросамокаты, я имею в виду. Ну, я понял. Да, их обычные самокаты можно, а электро все запретили. Друзья, в эти непростые времена есть выходы для того, чтобы заработать денег и как-то пережить трудности. Если вдруг вас уволили с работы, либо сократили, либо по каким-то причинам вы лишились дохода, вы всегда можете, и у вас есть личный автомобиль, вы всегда можете воспользоваться тем, чтобы поработать в такси, временно или постоянно. Пожалуйста, мы всех приглашаем. У нас очень крутой парк, у нас реально моментальные выплаты, у нас офигительная служба поддержки, и мы подключаем в течение вот такусеньки короткого времени. Всех приглашаем, все, кто нуждается, и все, кто планировал работать в такси, приходите к нам, обязательно мы всех накормим, обуем и обогреем. Не грустите, все будет хорошо. Удачи! А вы что, на своей машине? Да. Да? Слушайте, первый раз вижу, чтобы в такси была своя машина. Ну, почему? Да нет. Ну, как бы такая, вам не жалко? Никого не жалко, никого. Хороший вопрос. Я отвечаю всегда одинаково. Если есть возможность, чтобы рабочее место было комфортным, ага, то, наверное, лучше сделать так, чтобы оно было комфортным и для всех. А по поводу жалко-не жалко, я в этом плане не материалист вообще и не вещист. То есть я не привязываюсь к вещам, шмоткам, квартирам, машинам. У меня нет такой трясучки, что вот надо за машиной следить, передать. Нет, я слежу, если видите, у меня чисто все очень, сама машина чистая. Нет, я к тому, что я не трясусь в плане того, что, ну вот, обувь, да, она для того, чтобы ходить. Поэтому пытаться сохранить, там, я не знаю, кроссовки на 5 лет, но это тяжело. Особенно сами знаете, что у нас зимой чем посыпают, какими реагентами. Нет, у меня обувь минус. И машина то же самое. Я не жалею. Она для того, чтобы на ней ездить. Ну, буду я один ездить или человек сбоку еще один. Ну, а я еще на этом деньги зарабатываю, поэтому... А сколько вы зарабатываете, если не секрет? Вы с какой целью интересуетесь? Ну, просто мне интересно, как бы, тем более вы на своей машине, вот так, не дай бог, в аварию попадете, как бы, это же она застрахована. Почему? Застрахована. Ну, конечно, она, каска у нее. Ну, если не секрет, сколько вы там, ну в месяц делаете? В такси в месяц я зарабатываю в районе 100, может быть, чуть больше 1000 рублей. Ну, 100 тысяч рублей в месяц, да. Ну, то есть стабильно сотка есть? Да. Ага. Да. А еще где-нибудь подрабатываете или это ваша основная работа? Основная работа. Ага. А что? Нет, а супруга работает? Супруга моя не работает. Не работает? Да, я такую паузу сделал. Видимо, не знал. Стыдно будет сказать, что она не работает или не стыдно. Да нет, ну, наверное, не стыдно. Не, она не работает. Слушайте, такой банальный вопрос, да, вот вы же хотите больше получать? Ну, как бы есть стимул, да, там. Или вот сотка в месяц вас это прям устраивает? Ну, почему? Ну, подождите, знаете, даже если я уверен, что даже люди, которые там заработали $100 миллионов, они не останавливаются на этом, потому что им, наверное, маячит миллиард. Я хочу, чтобы вы решали проблемы, набивая кошелек! Там, да, ну вот где-то на горизонте они ставят цели. Если ты сделал миллион, то ты можешь делать еще больше. Это, ну, видимо, так. Ну, поэтому и вопрос. Ну, я, конечно, хотел бы больше зарабатывать, но он такой вопрос. Конечно, хотел бы. Я не понимаю людей, которые... А я знаю таких людей. Или знал, там, которые говорят, а мне хватает. Я тоже таких людей знаю. А мне да, больше и не надо. Да, то есть вот у меня есть свой минимум. Да. Я на него и живу, да, как бы, и радуюсь прям...
Ну, я не из этих. Я готов зарабатывать больше. Если у вас есть какой-то лайфхак, как в такси заработать не 100 тысяч, Но это не в такси, слушайте, знаете, как будто это звезды сошлись. Просто у меня есть свои курсы. Вот, я их продаю, я общаюсь с людьми. Это курсы кройки и шитья или? Нет, ну при чем здесь? Нет, сейчас же 21 век, новые технологии. То есть мир не стоит на одном месте, он развивается как-то. И вот я провожу свои курсы в Телеграме, как бы зазываю людей. Вот я также когда-то записался на эти курсы, я в это, честно, не верил. Ну, то есть думал, знаете, лохотрон какой-то. А курсы чего? Что вы почему обучаете? Продвижение, как заработать. Какой оборот у бизнеса сувениров в Китае? В деньгах? Ну, примерно 15 миллионов долларов в год. Какая маржа? Хороший вопрос, я точно не знаю. Ну, там на первой стадии, так скажем. То есть Ну, 300 это тысяч. бизнес-тренинг? я так Ну, понимаю. типа того, да. Можете как угодно его называть. То есть, и вот у меня есть одно свободное место как раз. Я уже команду себе набрал, следующий курс. То есть осталось одно место. Так. Как вы смотрите на мои вы предложения? мне Ну, конечно. я просто не понял. Мне предлагаете место, чтобы я, соответственно, пройдя ваши курсы, смог зарабатывать, как вы сказали, от 300 тысяч? Ну, это минимум. Это минимум. Да, то есть это точно вы будете зарабатывать. Нет, ну, я, в принципе, я всегда открыт к новой информации, поэтому... Не всю же жизнь в такси работать. Согласен. А, кстати, бензин вам оплачивает... Кто? Я сам себя оплачиваю. Ну вот, видите, получается, это вот... Ладно бы, если тебе оплачивала бы компания, да, вот так. Да нет, я все, какая компания? Я все себе сам оплачиваю. Ну и... 100 тысяч как вам хватает? В общем, денег у меня опять нет. Как хватает. Просто люди живут в рамках тех денег, которые... можно просто пойти сразу, да, на 100 тысяч, купить iPhone, и этих денег не хватит. А можно весь месяц питаться дошираком, и еще останется 90 тысяч. Ну, то есть здесь как люди, как они распоряжаются теми Своими деньгами. Можно, деньгами, да, жить в рамках своего бюджета, а можно вылезать все время за бюджет и говорить, что бабок не хватает. Просто кто Вот. как. Так. Кто говорит, что денег не хватает, так вот, есть такие специальные курсы, которые тебя обучают, как заработать с нуля. То есть это понятно, что уже неподготовленные люди приходят. То есть я был одним из этих, который тоже пришел и тоже как-то постепенно зарабатывал первые свои деньги. И потом я решил, почему, если меня научили, да, вот как, образно, педагог в школе, его научили, и он приходит преподавать то, чего ему научили. Я готов, куда идти? Покажите. Слушайте, в Телеграме я могу вас записать. У меня осталось одно место. Вы можете, кстати, внести предоплату, что это место уже точно остается за вами. Это не на безвозмездной основе. Ну, конечно, 80 тысяч стоит курс. Ёбушки-воробушки. Вот оно что. А вы думаете, даже сыр в мышеловке бесплатен? Нет. 80 тысяч на 3 месяца. Ну, слушайте, если вы сомневаетесь, вот знаете, я сейчас еду в банк как раз класть деньги. А вы не боитесь незнакомых? Нет. А чем мне вас бояться? У меня есть ваш номер. Я знаю, где вы работаете. Все равно как-то, может быть, я сейчас на вас кому-нибудь пальцем покажу, крикну, держите его. Ну ладно, это все я утрирую. Нет, но вы на самом деле богатый мужчина, если честно. Ну, слушайте, мы все, живем сегодняшним днем, то есть, и я в один прекрасный момент думал, мне надоело там получать и жить в месяц в 30 тысяч. Я хочу больше, я хочу выше. То есть не ждать, пока тебе с неба там что-то упадет. Нужно идти, не сидеть на жопе ровно, простите, да? И нужно двигаться вперед. Тем более мир меняется, 21 век. То есть раньше такого вот здесь не было. Нормально? Да. Вы знаете, я до момента 80 тысяч я, в общем, был готов. А сейчас я просто боюсь. Слушайте, вы подумайте. С вас, 311 рублей. Я подумаю. Вы подумайте, да. То есть, если... Я подумаю. Так. 311.
300. Без сдачи. Хорошо, что без сдачи. Вы подумайте, на самом деле, как бы вас никто не заставляет. Сейчас я посчитаю, секунду. 2, 4. Да, все правильно. Все правильно. Подумайте, хорошо? Копейка, видимо, рубль бережет, да? Вот. Да, согласен. Ага. Ну все, Счастливо. хорошей вам работы. Да. Пока. До свидания. До свидания. Ох уж мне эти миллионеры мамкины. 1,5 ляма засветил в сумке, зарабатывает ахуляр денег и дает без сдачи. Видимо, точность... Как там? Точность и вежливость королей. Не помню, как фраза звучит. Ну, в общем, напишите, кто помнит, как фраза звучит. Сейчас опять будете писать. Женек, а с хуй он тебе должен дать больше? Объясняю, почему я вот в такие моменты, у меня есть небольшой такой момент возмущения. Перед этим люди, как правильно, нехило выпендриваются, что у них прям денег до хера. Что они, жизни кайфуют и вообще могут себе позволить все. Но если вы можете себе позволить все, ну позвольте таксисту на чай. Это тем пустословом, я не знаю, как их назвать, балаболом, которых вообще все охуенно. Позвольте себе таксисту немного денег на чай. И вселенная вам вернет. Если вы даете больше, чем нужно, значит вы находитесь в достатке. И все у вас хорошо. А если вы жопитесь, то, соответственно, все у вас будет нехорошо. Это я все, конечно, лирика. Я очень скептически отношусь ко всей инфо-цыганской п***ни. Но я знаю людей, например, даже близких знакомых, которые вот участвуют во всех вот этих курсах, марафонах там и так далее. Ну, не во всех, но в дохера в каких. И они прям говорят, есть результат. Я, правда, его не вижу, но они говорят, что он есть. Вот вы напишите, пожалуйста, мне в комментариях, у кого-нибудь был опыт прохождения вот этих успешных успехов. Там, вот этой всей херни, где ты выходишь такой, и через 2 дня просто засыпает КамАЗом из бабла, или ты там просто пошел, открыл ИП и стал зарабатывать миллионы, миллиарды. Ну вот просто напишите, курсы эти, это рабочая тема? Может быть, стоит 80 косарей заплатить и реально через месяц стать миллионером просто? Или там или сразу зарабатывать гораздо больше бабок? Мне почему-то кажется, ну я вот понимаю так, что это бизнес, да? То есть после того, как я пройду курсы за 80 тысяч, мне скажут, ну как бы, зачем на этом останавливаться? Там как бы есть деньги, но их немного. А вот если ты сейчас купишь... Бля, у меня аж слюни, видите, денежные пошли из меня. Если ты сейчас купишь курсы за там 250 тысяч, вот тут-то пойдет настоящая золотая жила. И так будет, пока у меня не закончатся бабки, и в определенный момент мне скажут, чувак, ну видишь, ты просто на полпути остановился, иди на... Ну вот у меня в голове такая схема. Возможно, я не прав. Вы мне скажите, может быть, это просто я заплачу 80 тысяч за то, чтобы поднять свой уровень мотивации, там, да, и там зарядиться новыми целями. Или за что я заплачу 80 тысяч? Мне дадут план, пункт 1, сходи туда, пункт 2, сделай то. Вот так вот, или мне скажут, вы знаете, как, типа, стартанул Дуримар. Он собирал пиявки, блядь, потом он начал ставить эти пиявки, и сейчас у Дуримара, блядь, херова тучу сеть клиников по герудотерапии, и он сосет не только кровь с помощью пиявок, но и бабки. Может быть, какая-то такая история. Я не знаю, я тоже накидал, сейчас фантазировал. Бля, кстати, охуенная мысль. Я еще на всю страну ее озвучил. Бля, а вот, да, уже бизнес-план готовый. Короче, напишите мне, рабочая схема это все-таки или нет, чтобы я тоже мог давать 311 рублей таксисту без сдачи. Кстати, часть денег была в какой-то липкой шляпе. Ну, видимо, это мед к деньгам приклеился. Или наоборот. Пишите, а я пока без курсов займусь обычной работой. Как лох. Пишите. Только в таксопарке такси Хайп тебя ждут действительно моментальные выплаты и
и невероятная служба поддержки. Ну и, конечно же, огромный заработок. Подключайся к таксопарку «Такси Хайп», и все изменится к лучшему.